Мама дорогая. Beautiful food for my beautiful wife. Конечно. <реш> Мои щеки красные, бо я делала массаж. Вот той своей дрыкалкой. У меня есть вилка, то просто я одной рукой держала вас и вилочкой. Бачите, что сделал? Ресторан от Home. Такая красивая. Сейчас я чуть-чуть розкажу. Ми шукали м'яту. <кій> В тому ресторані, куди ми були та давненько. Коморки красне. Там помните був соус такой із йогурта і м'яти. Минт. І ми не знайшли м'яту. Не знаю, що з тих придумав. Я говорю, давай сделаем из лайма... Ну, сделаем, Стивен сделает. Цедру из лайма. Ммм! It's work! Да, it's good, isn't it? Ммм, <laughs> получилось! Ммм, а -а -а -а. <laughs> соус. Ну да, мятки туда. Но все равно классно. Хрен, ты на такие все... Загрелил ее, она тут все чуть такая греленая морковка. Беленькая оранжевая. Ммм, Стивен, I love you! I know. Ммм, Ммм, да вкусно так! Я в лифчике. И рыбка вот эта с костка, которая wild. А, все, И салфеточка в есть. Все, как в ресторане. Вот это дикая, это дикий лосось. Боже, слюна чей не муж. Я как-то карамелизовал рыбку. И вот это как-то карамел. Да, вот тут? Да. да. Шеф-повар Стив говорит, что не в всех городах есть такие вкусные кухни, как в Лас-Вегасе. Богато даже. А почему в Лас-Вегасе хорошие рестораны? Потому что, он говорит, приезжают иммигранты с хорошим образованием. Ну с, ну, с поварским, с, конь, с кулинарным, да, так скажем. Приезжают в Лас-Вегас, устраиваются в хорошие рестораны, в хорошей хорошей кухни. Там поработали трошки. Ну, там заработали статус какой-то. И потом <coughs> приезжают в город, где люди. Потому что Лас-Вегасы и так. Тут развлечения, а отдельно живут люди. Удивляются, когда узнаешь, что в Лас-Вегасе люди живут. Вот. И открывают свои ресторанчики с хорошей кухней. Ну, везде так вкусно. Короче, мне кажется, не по всей Америке найдешь такую вкусную еду. Ммм, mm, вкусненько. Соус, соус будет. Да. Мне нравится, когда... Я мне нравится, когда я ее хвалю. Старался. Ну, он был в том ресторане White. Ну, а кто потому что лайм, да, Стивен? Лайм и кориандр. Кинза, йогурт и цедра лайма, и сок лайма. И морковку и как пожарив. Ну, она в ресторане, конечно, была такая более карамелизированная, но ничего, тоже вкусно. Рис с соусом. Терияки соус. А, с терияки соусом. Мы же тогда спитали то у этого официанта, что за соус. А он пришел до повара, спитал у повара и пришел нам сказал. Сегодня Стивен решил повторить. Богатка полакает. М -м -м, вкусно. Девки, завидуйте. Вот так у этого мужика. Сама поем. И тоже веса наберу. Может окрасно, бо я вот эта херня. Ну да, вот, жужалка, что показывала, делала массаж. Сегодня I made массаж. Видишь, <звук> <звук> <"Звук> my face red. Show. Хорошо. Хорошо. Mmm, sauce the best. Is out meat. Good. Mint, mint. Mint. Мя. Это мид мясо. Ну что, девочки? Придала вам привіт. Нам смачного за наше здоров'я і за ваше теж. Привіт, чувак. <slators> <attempted to eat> <sharp inhale> ти тільки що поїв? Що ти опять просиш?